Российский парень из Сибири гармонии дал зеленый свет, и на простор всей России ее родней любимей нет. Эх, песню давай, эх, частушку давай, давай гармония ривы, эх, песню на, эх, частушку на, играй гармонь Заволокина, эх, песня моя, эх, частушка моя, играй гармонь любимая. Опа! Российская гармошка, пусть будет праздник без конца. Стучись в двери и в окошки, стучись в народные сердца. Эх, песню давай, эх, частушку давай, давай гармонийная рива, эх, песню на, эх, частушку на, играй гармонь Заволокина, эх, песня моя, эх, частушка моя, играй гармонь любимая. Уйдем когда-то в мир иной, все это с нами станется. Ушел и ты, уйду и я, но гармония останется. Эх, песню давай, эх, частушку давай, давай гармонийная рива, эх, песню на, эх, частушку на, играй гармонь Вольфовича, эх, песня моя, эх, частушка моя, играй гармонь любимая. Оп. Играй гармонь любимая. Дорогие друзья, мы сегодня в гостях у Сан Саныча Краснова, нашего мастодонта вообще народной музыки, а помогает ему сегодня его любимый ученик Кудряшов Евгений. Ну, давайте мы немножко расскажем про Сан Саныча, потому что Сан Саныч еще из той эпохи, когда рухнул вот этот советский строй, и когда гармонь полезла отовсюду. Да, когда появились настоящие Вольфович и Заволокин, да. И Сан Саныч. Это было очень интересно. Всю жизнь, выходит, я собирал материал, какой-то потом мне вот при создании ансамбля моего «Хромка» очень пригодился. Это непроизвольно было, не специально я это делал, я просто запоминал все такие моменты, которые врезались в память и потом требовали, просились на реализацию. И вот подумал и пошел в вечернюю школу, закончил 3 класса за 2 года, пошел в училище музыкальное, ну и стал попутно, работая в пионерлагере, смотреть за ребятами. Сколько же талантливых детей у нас. У вас же ведь был вот этот ансамбль «Хромка», который известен был на всю страну. Ну, что-то подумал, дай-ка я в школе выступлю. И на каком-то празднике школьном я выступил в школе, и ко мне Потянулись дети. Димы и Саши класс пришел полностью, и параллельный класс пришел. Вот я их собрал и говорю, ну, ребята, если вы будете делать то, что я вам говорю, вот смотрите, через 2 года радио, через 3 телевидение, через 4 Москва. Точно так вышло, вот понимаете? У нас есть фотография. Как раз вот здесь. Вот это самая Москва. Вот это самая Москва. Тут написано: первый
Всероссийский конкурс юных исполнителей на народных инструментах. И тут просто, я не знаю, сколько здесь Человек людей. Россыпь. Так, Моих там 14. 40, да, ваших 14, да, Да. это колонный зал Дома Это Союзов. закрываем первое отделение мы. Ну ведь и там вообще, вот вы рассказывали эту историю, как вы покупали автомобиль. Про музыкальную это уже- мафию. Это уже другое тут. Про мафию, да. Там в магазине мне надо было помочь там по этажам бегать, оформлять документы. Ребята, позвонил, ребята пришли и бегают, раз подбегут, что-то у меня, пошепчемся и побежали дальше. Тих-тих-тих. Все, они оформляли автомобиль. А я сижу и слышу, продавщицы говорят, две. Слушай, это что, мужик мафию какую-то привез, что ли, банду какую-то? Они вокруг него вертятся. А я услышал, слух-то у меня музыкальный. Я говорю, девушки, вот извините, я подслушал у вас разговор, но вы понимаете, это тот редкий случай, когда мои ученики с детства, которые у меня выросли на моих глазах, они всю жизнь со мной. Вот им уже по 30 с лишним лет, и они со мной. Мы встречаем праздники вместе, собираемся, иногда и музицируем даже. Видимо, чем-то я сумел привлечь, капнуть на мозги, Чем? так скажем. Чем сумел привлечь Да, Сан Саныч? Женя. Женя, как любимый ученик. История, она началась еще раньше, потому что... Мама беременная приходила. Это На было, да. репетицию, да. Приходила беременная на репетицию посидеть. А потом животиком. я, когда в сознательном возрасте уже был... То есть мне 4 было- года. Да, мне было 2-3 года, у меня любимая игрушка была, я из газет, из бумаг делал игрушки, эти гармошки маленькие, складывал, рисовал им кнопочки. Я не знаю, почему мне так нравилось, у них сотни вот так по всей квартире были Наверное, раскиданы. потому что мама, когда беременная была, Наверно. приходила на репетиции. А потом, да, меня привели в 4 года, и там достаточно много ярких впечатлений. Ну что, какую-нибудь песню? Давай, Жень, на твой выбор. Я знаю, что тебе все время сложно выбирать песни. Давайте сыграем тогда известную русскую народную. Олечку. Вот так. Интересная история. Мой дядя играл на балалайке. Откуда я все это набрал, весь материал? Играл на балалайке. Я у него посмотрел. Он вот так играл. А я ей сделал обработочку на гармонии. И она очень красиво звучала. Это у нас была коронка. Зал на задницах подпрыгивал вот так. Подплясывал ножками, подстукивал на ладошки. Да, у нас на Помнишь, концертах тоже Помню. приходят Она зажигала. прям танцульки самые Зажигала она настоящие. здорово. А давайте что-нибудь еще зажигательное. Зажигательная? Вот гармония уральская, играй гармонию уральская. Это же ведь ваша авторская песня. Да, Вы она ведь была сами написана к пишете. первому съезду гармонистов. И я написал ее, позвонил отцу
Вы жили еще тогда На на северо-западе. северо-западе. Привез песню, он послушал. Слушай, нормально, нормальная песня. Ну и ладно, все, одобрил. Все у нас прозвучало на первом съезде гармонистов, на первом празднике областном. Это какой год был? Это был 88-й, 89-й, вот здесь 88-й, наверное. Давайте сыграем Давайте её. ее. Была ты позабытая, заброшена была, но в сердце у народа ты тихонечко жила. Играй гармонь уральская, с тобой нам по пути. Ты в горести и в радости нас песнею цвети. Играй гармонь уральская, с тобой нам по пути. И в горести и в радости нас песнею цвети. На вид ты стала старенькой, но голос твой силен. За песни сердцу близкие, навек в тебя влюблен. Играй гармонь уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею цвети. Играй гармонь уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею цвети. Идем дорогой трудною сквозь ветры и огонь. С тобой, моя подруженька, уральская гармонь. Играй гармонь уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею цвети. Играй гармонь уральская, с тобой нам по пути. И в горести, и в радости нас песнею цвети. Сан Саныч, а я вот хотела спросить у вас про медали. У меня просто тоже есть государственные награды, я понимаю, как они тяжело достаются. А расскажите, за что это за медали и за какие заслуги? Это медали. Интересно. Я, наверное, думаю, что это единственный в области коллектив трижды лауреат. Хромка, И- это же известный Ну, вообще это был. понятно. И нас в Москве-то чуть не разорвали, когда мы приехали туда. Стою я на сцене, большой сцене Советского Союза, В колонном зале. в колонном зале Дома Союзов. У меня, конечно, губа задергалась, слезка. Ну, вы представляете, что такое? Суть, вы поймите суть. Я собрал с улицы мальчишек, Да. научил их играть. И они через 3-4 года в колонном зале стоят ансамблем, который стал лауреатом российского конкурса юных исполнителей на народных инструментах. Председатель жюри была женщина. Когда мы выступили там, она идет навстречу, обняла меня вот так. Я, конечно, тогда был молодой, симпатичный, в беленьком костюмчике. Ну вы и сейчас. Ну, ничего, Ничего. и вот так обняла. Кто вы? Откуда? Я говорю, я Сан Саныч, с завода Сельмаш, я кузнец, токарь, пекарь. В общем, я рабочий с завода. А это что? А это хобби, говорю. Ну давайте, может, немножко про Сан Саныча расскажем, а то мы Да. все про хромку. Давайте, Вот давайте. Сан Саныч у нас Помнят люди, ведь знают. Помнят, Конечно, помнят. конечно. Люди помнят вас, люди вас любят. И я очень рада, что мы к вам сейчас приехали в гости, мы снимаем эту замечательную передачу. это И для нас очень большая честь. Да, это для нас Здесь, очень и большая это особенная честь, правда. передача. Мы нашему камину изменили немножко, но вот
К вам приехали. Ну, Так что камин к вам приехал сам. Да. Для меня важно, что дело живет. Дело живет, Дело да. живет. Что у вас пойдут концерты, что Да. выявление новых талантов, Да. новых гармонистов. Понимаете, чем отец занимался, тем и вы занимаетесь. Для меня это как зачинателя. Для меня это очень важно. Самое главное для меня в жизни, Конечно. чтобы гармония жила. Конечно. Я скажу, открою вам секрет. Я в управлении хромкой передаю Жене вот. У Сан Саныча было 5 или 6 жен. Жен, наверное, 5 было, да. 5 Ну так сколько, 5 или 6? А может и 6. Ну, я специально не считал. Ну, 6, наверное. А детей сколько? Детей у меня 2. У меня сын старший, вторая дочь. Вот это ее все рукодельница она у меня помощница первая. Папа позвонил раз, но я ей подарил за это машину. Новую, которую мне купили. Вот она пойдет на права учиться, будет меня возить по концертам, может быть. Вот такие дела. И Вот про такие. любовь у вас много А? песен, и про любовь у вас много песен. Про любовь. Да. Вот про рябинушку, я про которую говорил. Рябинка нынче, мало рябинки Да. там. Растет рябинушка, цветет кудрявая, и грозди алые к себе манят. И просыпается заря багряная, о чем-то листья тихо шелестят. И просыпается заря багряная, о чем-то листья тихо шелестят. А рябина под окном тихо шепчет об одном, а рябина под окном грозди алые. Ты не ждешь меня давно, занавешено окно, а любовь моя выходит запоздалая. Ты не ждешь меня давно, занавешено окно, а любовь моя выходит запоздалая. Скажи, рябинушка, кого ты встретила, кому доверила судьбу свою? Я не могу понять, как не заметила святую чистую любовь мою. Я не могу понять, как не заметила святую чистую любовь мою. А рябина под окном тихо шепчет об одном, а рябина под окном грозди алые. Ты не ждешь меня давно, занавешено окно, а любовь моя выходит запоздалая. Ты не ждешь меня давно, занавешено окно, а любовь моя выходит запоздалая. Еще хочу сказать тебе, любимая, что до сих пор любовь я берегу. Чтоб не случилось с тобою, милая, ты позови меня, и я приду. Чтоб не случилось с тобою, милая, ты позови меня, и я приду. А рябина под окном тихо шепчет об одном, а рябина под окном грозди алые. Ты не ждешь меня давно, занавешено окно, а любовь моя выходит запоздалая. Ты не ждешь меня давно, занавешено окно, а любовь моя выходит запоздалая. Это же вы написали, да, сами? Да. Это же ваша авторская песня. Припев я написал. Это стихи прислала мне, вот когда я приехал из деревни и спел песню про деревню, и вот и мне пошли письма. И вот несколько стихов вот прислала Мария Некрасова из Агаповки. Вот это слова, стихи, это ее. Ну, я переделал
все, что приходилось мне писать, не в каждых стихах сразу получается песни и стихи, и песни это немножко разница. Но из стихов можно сделать песню, но надо немножко... И вот я сделал припев вот здесь. Вот в этой песне сделал припев. А музыка ваша, да? А музыка моя. Большой пласт музыки открыт на Урале. Это очень важно, очень здорово. Больше авантюризма, как я говорил. Больше авантюризма и погнали вперед. Ну вот, если к авантюризму вот вернуться, ну вот какие-то, наверное, истории у вас были, вот в те времена, в 80-х, в 90-е, гармонь. Выступали в Магнитке, ну я когда уже в деревне был, приехал Плешивцев, с концертом там договорились на Магнитке, на каком-то дворец культуры, пока отец там ходил, что-то там, какие-то дела решал, мы ему в рюкзак, это протоковило, это не фокусники, у Заволокина там хохмили так, они ему в рюкзак сложили все чайные ложки, что там были в столе. Кому это? Кому? Папе. Нашему? Да, диск от штанги. Теперь это, стопки, в общем, натолкали полный рюкзак ему. Я не знаю, где он это почувствовал. А он взял и понес. Понес! Он в таком воодушевленном состоянии, что что проверять, то тяжелый, не тяжелый, все легкое. И вот я представляю, как он... Мы много хорошего, разных слов новых о себе узнали. Наверное, когда он это почувствовал, что там нагрузили чем-то. А это розыгрыши. У артистов это Нормальное явление. нормальное явление. Это розыгрыши такие, вот такие бывают. А про любовь, вот как говорите. Приезжали Заволокины в 2014 году сюда. Я спел Заволокинскую. Вот. Вы понимаете, зал встал и стоя Заволокиным играли как положено. Мне встали, стоя, аплодировал зал. Я заплакал и больше петь не смог. Для меня это высшая награда, высшее, я не знаю, как объяснить состояние мое. Конечно, эта любовь вот такая даже породила песню. Это было мое 60-летие. Был авторский концерт мой, отец организовал. И вот первое отделение прошло, так хорошо принимали. Но я это чувствую, тепло из зала. Чувствую, я очень чувствительный и чувствую вот это тепло. Я сел и тут же написал песню. Прямо вот здесь, в антракте. Раз сел, бумаги не было. Ребят, дайте какой-нибудь листок. Оторвали там какой-то борчатый кусок. Вот что значит вдохновение. Я написал слова. Сразу мелодия тут готовая, как будто была. Отец держал вот этот листок. Я выучить нигде, когда я только написал. Отец держал вот этот листок. Я ее спел, зал на бис второй раз заставили спеть. На третий раз не отпускали, ну хватит, что одну песню. А это что за песня была? Это вот сейчас я вам спою ее. Давайте. Спасибо вам, люди, за вашу любовь. Спасибо вам, люди. Когда же нам, Господи, встретиться вновь, и встреча нам праздником будет. Здоровья, милые люди мои, не знать вам недуга, чтоб ваши желания сбываться могли. Любите друг друга, чтоб жизнь ваша полной чашей была. Вы счастливы будьте, за здравие тост поднимите, друзья, и нас не забудьте. Здоровья и счастья вашим родным, соседям придачу, на месяц, на год и на все времена желаю удачи. Спасибо вам, люди, за вас.